Всем привет! Хочу представить вашему вниманию видеообзор швейцарской карты от фирмы Victorinox. Вот, значит, выполнен в такой вот упаковке красивой, картонной, плотной. Здесь, значит, сама карта в окошечке, все из карт классик. С этой стороны, значит, нарисованы, какие предметы входят в эту карту, и здесь перечень по-русски. Так, посмотрим, что она у нас себя представляет. Вот, кстати, основатель фирмы Victorinox. Сама карта. Здесь небольшая инструкция наглядная, как пользоваться ножницами. Итак, значит, на верхней грани нанесена шкала в сантиметрах, линейка 7,5 сантиметров. На обороте в дюймах 3 дюйма. Здесь у нас имеется лезвие такое небольшое, как пишут, для вскрытия конвертов. Ножницы. Вот, как на картинке написано, либо так ими пользоваться, либо вот так. Ну, вот так, мне кажется, удобнее. Так, теперь ручка. Зубочистка. Пинцет. Это у нас пилка для ногтей. И вот этот кончик в качестве маленькой отвертки можно использовать. И последний предмет — это у нас булавка. Вот. Ну, в общем-то, вещица довольно-таки удобная. Вот. Выполнен корпус из пластика, из жесткого. Как на некоторых форумах читал, если положить, допустим, в бумажник и сверху насыпать там мелочи в кармашке, то можно даже провести через, ну, вернее, на самолет даже взять, могут не разглядеть на рентгене, который просвечивает весь багаж. Ну, а в общем-то, как для подарка, мне кажется, довольно-таки эффектно, красиво. Каждый день, конечно, данной вещью, может быть, и не будешь пользоваться, но под рукой, мне кажется, всегда полезно иметь вот такую вещицу, которая может выручить в какие-то моменты. Вот. Всем спасибо. Счастливо.